Малышей нашли случайно под крыльцом в одном из домов на дачах в состоянии гипогликемической комы. Упал сахар от голода, и котята остыли. А нашел их дачник, который регулярно выпивал горячительные напитки. А в этот день решил покрасить крыльцо в доме. Когда он сел на корточки, то увидел в щели этих лохматых малышей. Мужчина рассказал о находке соседки, а та сообщила за защитником. В машине их пытались согреть и накормить, но не смогли. Когда их привезли в клинику, в коме, врачи их вернули к жизни, но ночью два самых истощенных малыша умерли. Они были настолько истощены и обезвожены, что у них отказали органы. Котят кормили из шприца, потому что у них даже не было сил есть еду, но они все равно не выжили. Из них одна девочка не в порядке. Она не растет, и у нее торчит позвоночник с ребрами. Назвали ее Майка. Вес она не набирает и очень худая. Сквозь кожу просвечивают все венки и сосуды. Этих котят откачали, но у них сейчас очень шаткое состояние. Кормить их нужно часто. Нам сейчас также ветеринар назначил обработку от паразитов. Необходимо купить 5 пипеток капель от блох, и это самое срочное, иначе малыши могут уйти в анемию. 5 таблеток от внутренних паразитов. И все это с интервалом в 10 дней, то есть 10 пипеток на холку и 10 таблеток для котят мелпрозон. Знаем, где купить по оптовой цене. Малышам регулярно нужен творог. Натуральный источник кальция и белка. Но одна девочка Майка требует полного обследования. У нее нарушена дефекация и стул. Выписали для нее сухой корм гастроинтестинал. Давайте пожелаем удачи и здоровья нашим котятам. Дорогие зрители, если вам понравилась история, пожалуйста, поделитесь ей. А также не забудьте подписаться на канал и поставить лайк.